Биосэч КТ0. Минеральное трансмиссионное специальное масло для цепей бензопил. Литровая упаковка артикул 1280, 5-литровая упаковка артикул 1281. Это экологически разлагаемое специальное масло для цепей бензопил на основе растительных масел. Биологически разлагается на 98% в течение 21 дня. То есть, попав на ваш участок, попав на предметы, которые находятся на вашем садовом участке, либо предметы, которые находятся в профессиональной зоне, в зоне работы бензопилой, через 21 день от этого масла практически не останется и следа. Обладает прекрасной адгезией, очень липкая, да, и имеет очень хорошую смазывающую способность. Защищает от коррозии, превосходно защищает от износа. Имеет очень хорошие вязкостно-температурные характеристики, и это позволяет маслу применять его всесезонно в течение суровых зим, во время суровых зим и в жаркое летнее время. Это масло отмечено специальной комиссией по лесным работам Германии, КВФ, и допущено как профессиональный расходный материал для лесоперерабатывающей промышленности.